Михаил Исаковский. Наказ сыну. Мой сын родной, прильни к земле скорей, услышь слезами залитое слово. Мой сын родной, у матери твоей теперь ни хлеба, ни земли, ни крова. Пришли они, как черная чума, пришли и кровью наши упивались. Забрали скот и подожгли дома. Над старым и над малым надругались. Где день, где ночь, скитаюсь я одна, по выжженным лесам и перелескам, мой сын родной, а где ж твоя жена? Мой сын родной, а где ж твоя невестка? Сгробастали, схватили у двора, погаными разбойными руками глумились до самого утра, а там, прощай, прикончили штыками. Погибла сиротинушка твоя, замученная мукою жестокой, ее в могилу положила я туда, лицом туда, к тебе, к востоку. Прильни к земле, и сквозь смертельный бой твоя душа услышит, молодая, как плачет по тебе ее любовь, как плачет кровь, невинно пролетая. Услышь, мой сын, и первым будь в бою, круши, карай неистовую силу за всех, за нас, за родину свою, за эту безответную могилу. Уничтожай поганое зверье, пали огнем, дави его машиной. И в этом благословение мое, которое навеки нерушимо.